Слышь, ты чё такая дерзкая, а? В Челябинске едем не спеша, вагон бунтует, курить нам запрещают, за это нас штрафуют. Ее лотереи парней интересует, теперь билет в кармане. Курим, курим, рожок постельное белье, теперь пора валить. В вагоне очень жарко, прошу кондер включить. Чтобы его включить, нужна причина веская. Слышь, вы чё такие дерзкие, а? Слышь, вы чё такие дерзкие, а?